Поехал! Сегодня у нас самый торжественный вечер, который происходит раз в 23 года. Сегодня 2020 год. 2020 год. И мы хотим сегодня сказать именно вот в этом месте, чтобы вы в 2020 году знали, где ваше место. Раз вы не знаете, где ваше место, звоните 0435. Если вы после 0435, то вам никто не ответил, звоните 0478. Итак, с Новым годом, люди, которые смотрят мое личное видео, я не Путин, я не Медведев, я Кент. Хочу поздравить вас с Новым годом 2020. Спасибо. И про это я хотел еще бы раз напомнить, потому что год 2020, и никогда бы не хотелось бы вспоминать то, что было 2019. Ну, происходят все-таки вот такие вот вещи, которые никогда не хотелось бы... Не-не-не, подожди, Денис, почему? Ты в 2019 году, у тебя было увлекательное же путешествие в 2019 году? Я в 2019 году ничего не делал, меня вообще ничего Ну вот, например, я вот съездил 4 раза в Ёгрук, 1 раз в Новгород, а ты куда съездил? Я ходил на работу. Помимо того, куда бы ездить, я ходил, я работал. А в Екат кто съездил? Я не ездил, я работал. Я работал все 4 года без работы. Вот так вот работаю без года. В год, короче, вот работаю без работы. Итак, в итоге я хочу, короче, поздравить тех людей, которые меня ценят, любят. Это Тигришу, Рудика и этого, как его, того самого, и самого себя я люблю. С Новым годом! Того самого. Тот самый, это, который меня снимает. Тот самый.